Всем доброго времени суток. Сегодня я вам покажу, как включить оригинальный звук Apple при запуске macOS. Для начала открываем системные настройки, звук, ставим галочку «Воспроизводить звук при запуске». Затем монтируем наш EFI. У меня он уже смонтирован, поэтому просто открываю Finder, EFI, Config Plist. Открываю с помощью Plist Edit Pro. Смотрю, чтобы Device Properties был прописан звук. Вот этот путь берется в JFX Util. Может называться HDA или HDEF, как у меня. Копируете вот этот путь, вставляете. Layout ID. Сначала смотрите кодек на сайте производителя материнской платы. Затем смотрите вот в этой вот таблице, какие лайауты вам подходят, и подбираете. Перед тем, как вписывать, переводите из 10-ричной системы исчисления в 16-ричную. Затем переходим в UEFI, Audio. Здесь вставляем тот же самый путь. Audio Support Yes, Minimum Volume 40, Volume Amplifier 143. Остальное оставляем по умолчанию, кроме Audio Out. Здесь нужно подбирать значения, например 0, 1, 2 и так далее. У меня же завелось на единице. В драйверах должен быть добавлен и прописан Audio DXE. Также в нашей папке Resources должны присутствовать все файлы в папке Audio. Если же у вас их нет, переходите, качаете у себя на Redata, ссылку дам в описании, и копируете папку Audio с заменой. Закрываем. Ну вот и все. Мы включили оригинальный звук Apple при запуске. Всем пока, до новых встреч. Данную папку выложу в нашем телеграм-канале. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, также вступайте в группу в Телеграме. Сейчас я вам продемонстрирую, как это работает.